Вітаю, друзі! Ви на каналі MyUA. підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Я Геннадій Кіря, сьогоднішній мій гість Сергій Топчій, голова благодійного фонду АТО. Вітаю. Доброго дня, віта Р... Начнемо з самого главного. Ми довго ждали от конгрес на цих вихідних прийняв. законопроект про помощь Украине, а также Израилю и Тайваню. Сенат проголосовал, президент Джо Байден подписал. В законопроекте предусмотрена помощь Украине на сумму 61 миллиард долларов. Президент Джо Байден заявил, что помощь направится в ближайшее время. Вы ожидаете, что эта помощь она сможет переломить ситуацию в Украине? Нет, эта помощь не переломит ситуацию, эта помощь даст нам время. Зеленский сделал очень, ну, у нас очень такая ситуация, Украина банкрот на сегодняшний день. Нам надо платить всем зарплаты, военные в первую очередь. Зеленский договорился, и нам пойдет помощь. Вы же, наверное, вникали в материал. 21 миллиард остается сразу в Америке, как э, ретро-бонус, я так понимаю. 12 вроде это миллиардов идет на комиссию, которая будет контролировать, как будут распределяться эти деньги. В Украину сколько попадет? Там что-то в районе 10, да, там плюс-минус, я точно не помню просто. Ну прямых бюджетных вкладов будет 3 миллиарда, которые не можно перерахувати на зарплаты або пенсии, на социальную политику. Только нужно. на военных? Да. У нас день войны обходится 100 миллионов. Один день войны, то есть... Это даст нам время содержать армию. Хотя в армии, я думаю, очень много. Там вообще аудит надо провести. Там на одного военного, который стоит на передке, стоит семь ртов ненужных. Кум, брат, сват, которые сидят до Киева, доходят. Я не знаю, если навести на это резкость, если бы была политическая воля нашего президента, и он бы это сделал, я думаю, получилась бы какая-то оптимизация. Потому что сидят много разных должностей, которых может, в принципе, функционал один человек выполнять. Это бы нам оптимизировало деньги, и у нас был, получилось бы больше во времени. Ну, Америка, Америка... Подождите, я же, у меня даже график есть. Покажу на камеру. Вот. Это на январь, на этот год, кто нам как помогал. Но я думаю, тут в этом графике надо просто э, другим цветом показать, сколько реально денег дошло до Украины. Чтобы украинцы просто не радовались, не танцевали, а понимали, в какие долги мы залазим. Но у нас нет выбора, к сожалению. Поэтому, если бы Америка бы нам предоставила хорошее оружие, Я знаю, я знаю, що в Америці на складах 14 тисяч хаймерсів знаходяться. Нам сколько дали? Пару десятків, да, так? Уточнимо. <свят> а от скажіть, будь ласка, а чи не запізно зараз ми отримали допомогу, чи вдасться стабілізувати фронт? Президент Зеленський він заявляв, що якби раніше виділили допомогу, як і планувалось в грудні 23-го року, то можна було втримати Авдіївку. Так, да, я з я ним зголосен абсолютно. Ну, все одно, якби би це нам більше буде ресурс, чим він буде швидше, чим буде більше, тим у нас будуть більше розв'язані руки, от і все. А так как они затягивают, мы иссякаем, иссякаем, изнашиваемся, грубо говоря, да, там теряем ресурс, мы пытаемся это чем-то перекрыть. У нас очень сложная ситуация. Только благодаря тому, что наши воины очень сильным духом, мы просто, так как мы помогаем военным, у нас с ними есть контакты, и я просто в курсе многих историй. Но это держим мы... Фронт просто ребята наші молодці, це настоящі воїни в грудні 2023 року. Президент Зеленський він заявив, що потрібно будувати фортифікаційні споруди. Багато хто з експертів каже, що запізно. А як на вашу думку, чи вчасно ми почали готувати фортифікаційні споруди? Для того, чтобы укрепить свои позиции, их надо будувать в любом случае. Это надо уже определяться нашим генералом военным. Либо мы наступаем и укрепляемся, либо мы отступаем и укрепляемся. То есть в любом случае это нужно, только надо понять, в каком где и когда это надо делать, потому что Россия может начать наступление. Они собрали очень большие силы. Я думаю, они будут. Я думаю, ближе к лету будут пытаться продавить нас. Польща піднімає питання щодо передачі Польщі ядерної зброї. Як ми знаємо, в Європейському Союзі лише одна країна має ядерну зброю Франція. Франція. І французькі ЗМІ пишуть: якщо Америка передасть Польщі ядерну зброю, тоді, тоді е, порушиться договір між Росією та НАТО. Чи потрібно зброя? Яд... Е, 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 Да. чи потрібна Польщі ядерна зброя? Я думаю, что ядерная сброя дуже потребно. Польша понимает, что Украина в случае проигрыша Украины, Польша следующая, которая вступит в контакт с российским агрессором. И они думают, что ядерное оружие и пропаганда этого всего, и манипуляции, как это делает Россия, будут иметь какой-то вес на международной политической арене. Но Я не знаю, це НАТО рішають Америка. Лучше, звісно, передає нашим партизанам ядерне оружі. Це буде намного ефективніше і страшніше для Росії. Ще одна тема, яка не вщухає. Міністр закордонних справ Дмитро Кулєба він закликав вжити заходів для відновлення справедливого ставлення для чоловіків, які знаходяться за кордоном. Ми вже бачимо, що. Без, без того, що ти стоїш на військовому обліці, ти не можеш отримати паспорт. Ми бачимо черги в Польщі, в Берліні і так далі. Як на вашу думку, чи потрібно обмежувати тим людям? Ну, по во вони дали розпорядження раніше того, як закон вступив в силу, це порушення Конституції України. Ну, если кто-то знал, ну, есть такая конституция вообще. Это нашим управленцам страны надо просто подарить, наверное, там, раздать эту книгу, чтобы они не забывали, что в основе лежит конституция. Видели вообще в соцсетях, как украинцы уже выкидывают паспорт за границей свой? Это жахливо. Уже это никак не повлияет. Это не юридически. Уже есть новость, что Германия готова держать этих украинцев, которые которым без обновления паспорта. Люди будут да. подаваться просто на гражданство. И я думаю, все страны Евросоюза, потому что там законы человека соблюдаются, их выдать в страну туда нельзя. Будут другие документы, будет все по-другому. Но это нарушение вообще, как можно так, травить свой народ. Сделайте это уже вовремя, по закону. 20 травня вступають в силу, все люди заплатили гроші і не отримали документи, хто їм їх вернуть. А як бути тим українцям, які ще до війни виїхали в 17-18 році на заробітки, влаштували своє життя і зараз залишитись без консульських услуг? Ну тут на ум приходять така одно: ліс роблять щепки летять. Поэтому так управляют у нас управленцы, они так... Посмотрите, у нас, что все, все в соцсетях мы видим, мы видим конфликты да, между гражданскими и, воен... ну, и, ТЦКшниками. Да? То есть идет негатив к военным, идет пропаганда, это все это крутят. Ну, людям они, ну, хайперы их, но... Мы недавно, вот этот несчастный случай между военными и полицейскими, да, там, где погиб парень 20-летний. Тоже это показывает, раскручивают. Происходит негатив уже между полицией и военными. Сейчас у нас происходит э, между гражданами Украины, которые выехали за границу и нашим руководством страны, нас разъединяют. Вот я вижу, как специально создается вот такой коллапс. Коллапс, коллапс. Ну, к чему оно должно привести, я не понимаю. Но как-то, по мне, вообще неправильно. Нас должны всех наоборот собирать чтобы мы были уверены в завтрашнем дне. Этого нет вообще. Вот еще смотрите, главный ресурс любой страны – это люди. Институт демографии, специалисты, например, тот же доктор Комаровский говорит, что Украина стоит на пороге демографического кризиса. И мы видим последние цифры, что рождаемость упала почти на 40% в 2023 году по сравнению с 2022 и на 56% по сравнению с 2021 а, вот эти все действия, они не стимулируют украинцев возвращаться в Украину. Как вы видите, как власть ищет способы вернуть граждан в Украину, это первое. А второе, и как решить демографический кризис? Ну, пока климат в стране не будет Скажем так, для этого соответствовать никто не вернется. Но ну, чем детей кормить завтра? Вот, она в Германии родила ребенка, он уже получает, у него есть уже помощь, все наши учет. Там зато поднимется, наши женщины, Украины по всему миру сейчас разъехались, все будет нормально. В Украину никто не будет возвращаться. А если там еще. У ну, нас сколько семей распалось, да, вот я знаю, сколько женщин там уже рожать начали за границей. Никто не вернется, они там уже пускают корни. Здесь продают свою недвижимость и покупают там. Все меняется, потому что здесь нет климата, тут не создан климат, у нас нет перспектив, у нас нет уверенности в завтрашнем дне. Ну, такой менеджмент, они вот так это как бы все делают. Все. Я сам думаю, что мне с моими детьми делать. А многие задаются таким вопросом что когда кончится война мы вернемся к папе в украину или папа переедет к нам в европу вот как вы думаете после войны какое решение примут мамочки с детьми которые сейчас вынужденно находятся за границей Я думаю что часть украинцев вернется потому что те с кем я общаюсь они все они все плачут они хотят домой но не боятся. Мужчины боятся попасть на войну, их там убьют. Женщины боятся тревог. И если здесь мы адаптированы, да уже так, то когда мы приезжаем и там общаемся, оно до шизофрении. Они мне, они мы сидим, общаемся, у нее в телефоне срабатывает тревога, у меня даже отключен телефон. У меня я отслеживаю только тревогу в Киеве, в Киев цифровом. Все, все остальное у меня выключено, чтобы оно мне не, не мешало. У них включены все. Все телеграммы, и они, смотри, смотри, бомбят Харьков, бомбят Сумы. И я наблюдаю это, мы это не комментируем, но я вижу, им всем надо будет психологическую помощь оказывать, с ними со всеми надо будет работать. Это, ну, это панический, уже как панический страх у них. Все. Конечно, они не будут возвращаться. Он э, с Веной, подружка, пишет, я уже родила двоих. Муж в Киеве, она выехала, и она... Вот просто прямо мне говорит, я говорю, так, ну, возвращайся в Киев. Мама ее уже вернулась, а она говорит, я вот, я вижу по диалогу, вот, что там паника. То есть, ну, не будешь, не будешь человека заставлять. Сегодня к нам в офис приехали люди, вот началась в Киеве воздушная тревога. И люди говорят, и где у вас бомбоубежище? У нас прямо в, в здании внизу, у нас очень хорошее бомбоубежище. Мы их туда спустили, и женщина не дает нам говорить, мы как бы мы находимся в таком месте, как бы туда тяжело, как бы ну мы уже спокойно, а мы видим и мы специально все спустились реально. Потому что у нас дочка была, потому что смотрим, у нее это выходит в паническую атаку уже переходит. Я и вот и все. Мы все боятся возвращаться в Украину. Журнал Time назвал, включил свой список Андрея Ермака в топ-100 самых влиятельных людей в мире. Андрей Ермак единственный, кто из украинских политиков вошел в этот список. Как вы считаете, грядут ли кадровые перестановки? Станет ли Андрей Ермак премьер-министром? Очень вероятно. Если посмотреть, Ермак начинал с обычного бизнесмена, который занимался мафами, и сейчас станет премьер-министром, но ну, я вам хочу сказать молодец, ну вообще, как бы человек дошел до такого уровня, человек работает, ну, есть чему поучиться. Главное, чтобы решения, которые он принимал, они вели, скажем так, к тому, что надо Украине. В данный момент, возможно, он может принять такое решение, которое не может принять кто-то другой, который находится возле него. Более конкретно и вовремя. Очень важно все это делать вовремя. На самом деле, это очень сложная работа, и не находясь там, нам легко это все, потому что власть это очень серьезная машина, и управлять ей и нести ответственность это очень сложно. И правильно принимать решения, ни одну ошибку тебе не простят люди. Это очень сложно. Поэтому, находясь там, это здесь легко об этом говорить. А если мы туда попадем, мы ощутим это в полной мере. В среду на и САП сообщили подозрение министру аграрной политики Николаю Сольскому незаконное завладение Землей на сумму 291 миллион гривен. Сегодня суд выбирает ему меру пресечения называют залог, а вообще, когда мы наблюдаем за этим всем, допустимо ли коррупция у украинской власти во время войны? Сейчас прокомментирую ваш вопрос. Коррупции не было только в феврале 2022 году. В марте тоже ее не было. В апреле начали обратно все воровать. Коррупция на всех слоях происходит. Это просто позор, на самом деле, как по мне. Раньше я злился, а сейчас вызывает стыд. Это коррупция... То, что происходит, то, что мы видим, какие новости. Я надеюсь, что наши правоохранительные органы будут с этим работать. Потому что, когда какой-то журналист показывает нам Попадает ему в руки какая-то секретная информация, да, как какой-то голова, где-то в каком-то там районе украл землю. И у этого журналиста сразу в лице головы появляется враг, потом в лице полиции, потом в лице прокуратуры этого района. и Ну и местные, как, какие-то братки. Четыре врага наживают за один раз просто. Потому что все вдоль. Вот когда это прекратится. С этим должно бороться государство. Я думаю, что если сейчас на период войны кого споймали на коррупции, ему должны давать пожизненно, принципиально. У нас, я смотрю, все, все выходят сухие из воды. Это уникально. У нас самая лучшая демократия в мире. В своем ежегодном отчете Государственный департамент Соединенных Штатов заявил о том, что в Украине есть проблемы со свободой слова, с цензурой, с репрессиями и ущемлением оппозиции. Сегодня власть говорит про запреты Телеграма. Хочу отметить, что сегодня также президент США Джо Байден подписал законопроект про запреты ТикТока на территории США, вернемся к Украине. Как вы считаете, ограничивается ли свобода слова в Украине? И возможно ли вообще свобода слова во время войны? Может, эти ограничения правильные? Вы имеете в виду, когда журналисты выезжают, хотят выехать на самый передок и все снимать, и из былых там не пропускают, военные нет, не пропускают? Нет, мы говорим про свободу слова. <свободу> есть ли плюрализм мнений? Ну, тогда надо начать с того, что все ресурсы, которые есть у нас в Украине, да, они кому-то принадлежат, они все карманы, принадлежат они олигархам. И каждый делает пропаганду то, что ему интересно. Ну так было до войны. Сегодня у нас есть единый марафон. <laughs> единый марафон. Хорошо, скажем, это, это свобода слова. Знаете, как я познакомился с Валерием Токарем? Нет. Я вам сейчас расскажу интересную историю. У него много друзей, много связей. Хозяева канала, все его друзья. Этот парнишка боролся за такой корабль Титан. Его уже поделили с россиянами наши и решили его продать. И парнишка начал судиться за него. И ему надо было выступить на каком-то канале. Я тогда управлял международным информационным агентством. И ко мне мой друг привел парнишку, которому все каналы, все его друзья просто сказали, нам запретили у тебя брать интервью. А так как я тоже был молодой, дерзкий, я говорю, да, давай поможем тебе. Показали и начали это раскручивать. Вот так я с ним познакомился. Э так как у нас просто все... Сем... Ну вот к вам можно приходить и говорить о чем угодно, да, потому что вы не принадлежите никакому олигарху, который контролирует, который, если я дам неправильно те интервью, тебя выгонят с работы, как бы есть какая-то свобода слова у нас. Но я бы не хотел быть бы журналистом, вернемся к этому разговору, если ко мне попадают журналисты, у нас какие? Это которые заказные, да, вот они зарабатывают деньги, они там себя, хорошо чернуха, это, ну, это, это не уровень, как по мне, а быть настоящим журналистом, можно оказаться в лесу с лопатой, и, тем, и будешь копать себе яму, потому что, как мы пять минут назад, я рассказывал, тебе попала какая-то интересная информация, а ты взял эту информацию, пришел в органы, показать или где-то взял хайпанул и нажил сразу себе много врагов. Я думаю, у нас это не как в Европе, не как в Америке, где журналистов защищают законы и тому подобное. У нас даже полиция иногда не реагирует на то, что ты журналист. А скажите, а нужно ли запрещать Телеграм? Нет. Почему? Очень удобный мессенджер для передачи файлов. Просто то, что он принадлежит россиянину, из-за этого его хотят запретить. Нет, его хотят запретить, потому что сегодня доверие к Телеграму очень огромное. И люди в Телеграме могут услышать альтернативную точку зрения. А в этом плане? Наш враг запускает там свои ИПСО. Почему у нас закрыли пятый канал и тому подобное? Потому что власть, которая сейчас управляет страной, она себя оберегает. Все просто. Если не видят в этом угрозу, они это попробуют убрать с рынка. Вот и все. А это путь к демократической Украине? Это надо спросить на, т... на марафоне. <свят> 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 и, и последняя наша тема. Зараз, зараз в соцмережах обговорят, чи нужно зносити арку свободы. Раньше она называлась арка дружбы народа. В Киеве уже Петицію підписали. одні говорять, що так, треба зносити. інші говорять, що демонтаж цієї арки, е, придеться витрачати великі кошти з бюджету. На вашу думку, треба, чи, чи потрібно декомунізовувати арку свободу. Я думаю, цим займаються люди, які приходять в КМДА і починають міняти вулиці, починають да, міняти названня Метро. Що нам дає? Знаете, те, кто делают эти таблички, они очень хорошо зарабатывают. Так вот, вопрос: что это дает нам? Вот мне, киевлянин, что Петарка, я про нее уже и забыл. В детстве мы по ней были разные там мероприятия, помню, да? Мы ходили, а сейчас. Ну, часть общества, они считают, что эта арка. Если мы. <laughs> Я боюсь, если мы будем слушать эту часть суспильства, то мы окажемся где-то очень в каком-то таком непонятном для нас месте. Если эту часть суспильства мы будем слушать. Надо понять, что для нас в первую очередь важно. И сейчас написать список и начать по этим вопросам работать. Арка, я не знаю, где она там в этом списке окажется. Ми, мабуть, навіть, навіть до неї, нам буде лень до неї читать. Ви думаєте, не потрібно під час війни витрачати гроші на демократичку. Єрундою точно не треба займатися під час війни. Дякую вам за ваші думки.